Добрый день, уважаемые белорусы! Приветствуем вас в нашем салоне Котлов Бай. Сегодня очередное наше видео, очередной обзор. Представляем печь Bruno 2 компании Fairway, российской компании. Модель Bruno имеет две модификации, Bruno 1 и Bruno 2. Разница между ними только в высоте, по сути, ну и чуть-чуть по массе. То есть Bruno 2, вот эта вот модель, она на 17 сантиметров выше, чем Bruno 1, за счет вот этих вот ножек. Все остальное топка, стекло, дверка, все одинаковое. Номинальная мощность этой модели 8 киловатт, максимальная, соответственно, где-то около 10 киловатт. Ну, будет лучше ориентироваться на номинальную мощность, то есть и брать немножко с запасом. То есть вот эта данная печь способна отопить помещение при средних потолках 2,5 метра, ну, где-то в районе 50 квадратов, 50-60. Печь компактная, печь удобна в использовании, то есть за счет высоких ножек к ней подходите, обслуживаете ее, ну, особо не нагибаясь. Вот. Удобно также топка, так как здесь помещается, ну, стандартные дрова 30-сантиметровые, не 42, там 45. Вот. И по диагонали также помещаются дрова 39 сантиметров. То есть их можно тоже туда свободно поместить. Что касается регулировок и вообще чем оснащена печь. Оснащена печь подвижным колосником, то есть при закрытой дверке, не открывая ее, вы можете сбрасывать золу в зольный ящик с помощью вот этого вот механизма. Дальше здесь зоб или пламегаситель выполнен из вермикулита. Печка также имеет достаточно такой хороший высокий показатель КПД, 82%. За счет того, что здесь конструктивно выполнен таким образом пламегаситель, плюс здесь еще есть пластинка из нержавейки толщиной 2 мм. Все это задерживает тепло по возможности подольше в печке. Также печь имеет вторичный дождик, что чуть-чуть повышает КПД. Но в основном это, конечно, влияет на выброс СО. По регулировкам, основные штатные здесь регулировки две. То есть это система чистое стекло, которая направляет воздух в верхнюю часть стекла, ну и соответственно вниз. И колосниковая регулировка, которая расположена сзади. С помощью вот этого рычага, то есть не на передней панели, а сзади, вы можете регулировать подачу воздуха под колосник, основную подачу. Если также посмотреть сзади, на заднюю стенку печи, вот я открутил специальный кожух, то есть из оцинковки, который размещается здесь вот на винтах и служит экраном, чтобы тепло не распространялось на вашу стену, например, помещения. Ну и также она служит как конвекционный экран, через который воздух снизу прогревается и выходит сверху. Подключение дымохода в этой печи предусмотрено как верхнее, так и заднее, что очень удобно. И диаметр дымохода 120 мм. Вот. При своих размерах, небольших размерах, с одной стороны, очень внушительная масса, то есть порядка 130 килограмм, точнее 128. Имеет эта печь за счет того, что здесь очень много чугуна и двойные стены, вот, и массивные ножки. То есть она подойдет для тех помещений, где нужно сэкономить по пространству размещения печки и в то же время нагреть достаточно большой объем помещения. Удобная ручка, которая открывается, в принципе, и женскими руками без проблем. Она же не горячая. Всегда в комплект входит варежка. Вот. И такой ухват, он
предназначен для двустороннего зольного ящика. Приходите к нам в город Минск, Алибегова, 12Б. Будем рады подобрать вам печь, камин, топку. До скорых встреч. До свидания.